Добрый день, уважаемые пациенты. Я доктор Родригес и доктор Зинаида Кирилловна. Разберем сегодня такую тему, как хронический кашель. Тема актуальная, может поражать как и средний возраст, как и молодой, ну и, соответственно, третий возраст. Однозначно он его просто мучает. Зинаида Кирилловна, вот по вашему мнению, что же такое хронический кашель? Вот как его можно описать? Что вообще понимается под хроническим кашлем? Ну, во-первых, расскажу, что такое вообще кашель. Это защитная реакция организма. Это, в принципе, полезный симптом заболевания. Оно может быть острым, когда она сопровождает острые заболевания, острые респираторные заболевания или бактериологические заболевания. Но при этом еще и присутствуют другие астрофазные симптомы. Повышение температуры, заложенность носа и другие симптомы. И длится это около 3 недель. Но если кашель уже длится более 8 недель, это уже называется хронический кашель. 8 недель, да? Да, 8 и более недель, да, это как погранично считается. Соответственно, это нарушает качество жизни пациента и заставляет обращаться за медицинской помощью. При этом, причины я уже начну. Ну да, вот какие же причины у нас в основном появился вот у пациента, скажем, это же для пациентов, там неделя кашель, 2-я неделя, 3-я, как бы не обязательно температура, а некоторые кашляют месяцами, вот это, такой небольшие кашельки. Вот какие в основном, скажем, наиболее частые причины, которые вот, скажем, приводят к хроническому кашлю? Да. Пациенты, как правило, думают, что это все связано с заболеваниями органов дыхания. Но зачастую могут быть связаны и с легочными заболеваниями, заболеваниями сердца, желудочно-кишечного тракта, системными заболеваниями, такие как волчанка, саркоидоз, и ревматоидный артрит и так далее. Поэтому здесь причин много. В основном 90% случаев, в основном по статистике, это связывают с таким синдромом, так называемым синдром постназального затека. Это острые или хронические заболевания лор-органов, риниты, синуситы, гаймориты, когда постоянно затекает слизь с раздражающими веществами в глотку и, соответственно, вызывает кашель. Люди обычно обращаются к терапевту, естественно, делают рентген, ничего не могут найти, но при осмотре грамотный терапевт замечает, что есть все-таки постназальный затек и рекомендует обратиться к лор-врачу. Вторая частая причина в структуре заболеваний – это бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких. Вроде бы, кажется, бронхиальная астма, она бы как бы связана с удушьем больше, но есть такой вариант, кашлевой вариант бронхиальной астмы, который сопровождается именно кашлем. И часто заболевание желудочно-кишечного тракта, так называемая гастроэзофагеальная болезнь, рефлюксная болезнь. При этом кашель может сопровождаться изжогой, тошнотой, часто даже рвотой. Это основные такие причины хронического кашля. Да, помимо этого, да, конечно, и другие заболевания легких. Да? Это может быть бронхоэктатическая болезнь, это может быть онкологические заболевания дыхательных путей, это то, что я и назвала системные заболевания. Поэтому здесь важно не только консультация терапевта, зачастую приходится прибегать к консультации онколога, также и туберкулез, и консультация фтизиатра, онколога, ревматолога, соответственно, лор-врачей и других специалистов. И если мы вообще исключили органическую патологию, уже приходится направлять пациентов к психиатру. Это психогенный или неврогенный кашель, или к неврологу или психиатру. Есть такие формы кашля. Это уже составляет где-то менее 1%, около 1%. Или так называемый рефлекторный кашель, аллергический рефлекторный кашель, когда при хронических заболеваниях развивается гиперактивность бронхов.
А вот по вашему опыту, вот я вас прерываю, вот пневмония, да, вот как бы более распространенная такая патология, вот она может давать кашель или нет? Да. Пневмония, ну, острая пневмония, да, внебольничная, Мгм. больничная, конечно, она сопровождается, тут более острый кашель называется, Мгм. получается, Мгм. до 3 недель и сопровождается острофазовыми показателями, да, и Мгм. изменения в крови, и повышение температуры и так далее. Но бывают вот такие хронические пневмонии, или можно назвать как интерстициальное заболевание легких. Вот как Мгм. раз они тоже вот сопровождаются вот Вот этим. пролечили как бы Да, пневмонию, да, как да, бы да. вот острую фазу сняли, Да. а вот так как пневмония, вот она лечится все-таки долго, там от 3 месяцев до полугода, Мгм. вот пациент может кашлять вот в Да, этот да, период, вот такие да. не просто удушьем, а Есть там разные виды кашля, вот в этом случае как покашливание Мгм. называется. Бывает покашливание, бывает вот сухой кашель, влажный кашель, и по интенсивности может быть приступообразный, да, и лающий, это при коклюше, при таких острых Мгм. заболеваниях. А хронический кашель, он в основном в виде покашливания, ну, и редко, Мгм. когда сопровождает бронхиальную астму, там и приступообразный, и при ГЭРБ тоже он может, в зависимости, когда переедание, там какие-то вот раздражающие элементы, повышение кислотности желудка, тоже может быть вот приступообразный и заканчиваться иногда рвотой. Вот хочу для наших пациентов вот подчеркнуть, вот Зинаида Кирилловна обозначила одно важное слово – раздражающий элемент. Вот когда в легочной системе появляется какой-то раздражающий элемент, вот он может быть и оттуда, и оттуда, и оттуда, у вас будет кашель, как защитный механизм от этого так называемого, ну, защитной реакции Как организма. защитная Это реакция, кажется, любая, хоть инородное тело, не дай бог, хоть онкологические процессы в дыхательных путях, хоть просто слизь, там накапливаются медиаторы воспаления или аллергии, соответственно, да, смотря какой кашель у нас аллергический или воспалительный. Вот это именно они раздражают слизистую носоглотки, бронхов и вызывают вот как рефлекторно, как защитная реакция, вот развивается этот кашель. Правильно. И раздражения, как мы посмотрели, могут быть все Любые. возможные. Да. Очень Помимо много. этого, да, вот причины еще назову, может быть и курение, как раздражающий фактор, производственные вредности, токсины, разные пыль, соответственно. И еще есть такой вариант препараты, на прием препаратов Да, некоторых. кстати, да. очень Особенно важно. ингибиторы АПФ, Что которые такое применяются. АПФ? Ингибиторы ангиотензин превращающие ферменты. Их назначают для снижения артериального давления. В частности, вот энолаприл, рамиприл, вот они вызывают кашель. Но при отмене препарата и кашель прекращается. Соответственно, тут уже Это понятно, очень важно, что, особенно для пациентов Да. третьего возраста, кому прописали понижающие препараты от давления, вы заметили после приема кашеля, то, соответственно, это связано с приемом. Да, это пациенты сразу не замечают, они принимали другие лекарства, и тут назначили новые лекарства, и у них появился кашель. Обращаются, естественно, терапевт или пульмонолог при обращении спрашивает, какие препараты вы вообще применяете. Если в этом списке есть ингибитор АПФ, тут же, конечно, им рекомендуют обратиться к кардиологу, чтобы им заменили это лекарство. Хорошо, Зинаида Кирилловна, ну вот когда все же попадает пациент с хроническим кашлем, вы собираете, как я понимаю, анамнез, все смотрите, обследуете, слушаете. Вот дальше, какие методы обследования вы рекомендуете пациенту? Вот что вообще рекомендуется при хроническом кашле, вот что лучше сделать? И здесь, да, как мы где-то и коснулись этого, очень важна диагностика, правильная диагностика. В первую очередь, вот обратился пациент к врачу, в первую очередь правильный сбор жалоб. Выяснять вот характер кашля, да, сухой, продуктивный, приступообразный, единичный или покашливание, да, вот характер кашля, это очень важно для диагностики. Соответственно, далее время появления кашля днем, ночью, положение лежа, сидя, стоя, тоже имеет большое значение. Далее собираем анамнез заболевания. Предшествовали ли этому кашлю какие-то вот острые заболевания верхних дыхательных путей, да, вот то, что мы и коснулись, пневмония, ОРЗ, ОРГИ, острый бронхит и так далее. Далее, анамнез жизни. Есть ли в семье больные, не дай бог, наследственность, онкология?
туберкулез, бронхиальная астма. Были ли в детстве аллергические какие-то заболевания, диабет в частности? Может, в детстве ставили диагноз бронхиальная астма, потом в подростковом периоде как-то она утихает. Вот это тоже нужно все вспоминать, досконально проводить опрос. И, соответственно, аллергоанамнез. Да? Далее, уже когда приступаем к осмотру непосредственно, тут уже при осмотре полости рта, соответственно, можно заметить постназальный отек и наличие, опять-таки, в анамнезе хронических заболеваний органов лор. И далее аускультация. Естественно, можно прослушать дыхание ослабленное, жесткое, наличие хрипов, сухих или влажных, или крепитация. Тоже, соответственно, сейчас не буду на этом останавливаться, тоже соответствующие темы у нас будут, при каком заболевании, какие хрипы, что мы выслушиваем. Тоже имеет большое значение. Далее уже инструментальные методы исследования. Но очень важно, сейчас уже получила популярность так называемая пульсоксиметрия или оксигенация, да, наличие измерения кислорода в крови, есть специальная пульсоксиметрия, тоже имеет важное значение для выяснения наличия гипоксии. Далее. И сейчас уже подытожу. Гипоксия – это пониженная концентрация кислорода в крови. Чтобы было понятно, тут не все поймут, да, и смотрится она вот, по сути дела, вот таким, да, вот у нас приборчик, вот тут пульсоксиметр, да, вот то, что на пальчик одевается, когда вот и вот так он и показывает, да. Покоя надо, да. Ну, покоя. Ну, смысл, он смотрит нам концентрацию кислорода в крови, да. Это один из инструментальных. Дальше уже инструментальные методы, естественно, распространенные наши рентгенографии органов грудной клетки, желательно в 2 проекциях. Если возникают там какие-то подозрения, конечно, более точнее картину мы увидим на компьютерной томографии органов грудной клетки. И очень важно такое исследование, как спирометрия для выяснения наличия бронхообструкции. Далее, именно нам важен какой же микробный фактор. Чтобы подобрать лечение, важно выяснить, какой же микробный фактор. Соответственно, делается общий анализ мокроты, мокрот на цитологию, на туберкулез, на онкоклетки. Далее посев мокроты на флору и чувствительность к антибиотикам. Но посев не покажет, допустим, там вирусы, какие-то другие определенные атипичную флору. Для этого, для выявления вирусов атипичных микробов, есть такие методы, как ПЦР, взятие мазков из носа на ПЦР-диагностику, или иммуноферментный анализ крови через антитела в крови выявляют вот такие скрытые инфекции. Какие вот примеры так, наиболее распространенные? Да. Примерно наиболее распространенные, то, что чаще всего мы выявляем в мокроте на посеве, это стафилококки, стрептококки, клепсиела, но редко и находят кандиду. А через кровь чаще всего мы выявляем антитела к микоплазме, пневмония, хламидия, пневмония, цитомегаловирусу, вирусу Эпштейн-Барра. Ну, кстати, много таких заболеваний, паразитарных даже заболеваний, которые сопровождаются кашлем. Поэтому тут важно еще антитела к различным паразитам, паразитоформам, таксоплазм, таксокар, эхинококк и другие. Тоже мы обязательно все это берем, проверяем. Так, и далее. Ну, я так понимаю, уже мы посмотрели и инструментальную диагностику, и лабораторную диагностику, и просто послушали пациента и спросили анамнез. И вот какие существуют методы лечения? Вот у нас уже имеется какой-то арсенал, скажем, анализов от пациента. Вот в основном на что базируется лечение или от чего отталкивается оно? Так, ну, во-первых, то, что я сказала, не только заболевания органов дыхания задеты в этом случае, но могут быть и другие патологии. Да? Поэтому, если мы
в процессе диагностики находим патологии других органов, соответственно, тут мы и направляем на консультацию других врачей. Гастроэнтеролога, кардиолога, онколога, фтизиатра, аллерголога, невропатолога, психиатра и так далее. Соответственно, часто даже приходится лечить пациентов совместно, в тандеме. Допустим, лор-врач лечит свою патологию, вот у меня были такие пациенты, мы лечим уже все, что лежит. Соответственно, и в зависимости от того, какую флору мы выявляем в анализах, соответственно, подбирается лечение комплексно. Нет, невозможно лечить одной таблеткой, да, или одним уколом. Чаще всего выявляется микстая инфекция, сочетание вирусов, бактерий, грибков, паразитов. Поэтому лечим мы в нашей клинике комплексно. И антибактериальную терапию, противовирусную, противопаразитарную, противогрибковую, повышение иммунитета, противовоспалительные препараты. И добавляются еще физиопроцедуры, разные ингаляции и другие физиопроцедуры. Ну, как Лечение я понимаю, комплексно. да, комплексно. Все зависит, еще раз, как было понятно, хронический кашель, это говорит о том, что есть какой-то раздражитель в организме, будь то это микроб, будь то это бактерия, вирус, паразит, либо какое-то сопутствующее заболевание, что является раздражителем. И вот задача наша – это убрать этого раздражителя, да, разными методами. Как только мы убираем раздражитель, хронический кашель уходит. Ну, на этом, я думаю, Зинаида Кирилловна, как бы мы так вкратце пробежались для наших пациентов, немножко им пояснили, вот, скажем, наше видение, как мы подходим к хроническому кашлю, какие методы обследования, лечения, да, ну, лечение уже, конечно, оно должно быть однозначно комплексное, потому что хронический кашель, это говорит о том, что организм уже сам не может справиться, ему однозначно нужно помогать. И раз он не справился, то явно несколько систем были затронуты, которые привели к той или иной патологии. И, как вы правильно сказали, зачастую хронический кашель лечится совместно с другими специалистами. Хорошо, Зинаида Кирилловна, тогда спасибо вам за ваш комментарий, за ваш опыт, то, что вы поделились. И вам спасибо, что послушали. Всегда рада помочь. Всего доброго. Всего доброго.